Смолин проснулся от тревожного предчувствия, что на реке случилась беда. Еще с вечера, когда он, укладываясь спать, присыпал головешки в костре песком, ему было неспокойно. То чудились чьи-то приглушенные голоса там, на стремнине черной, как деготь реки, то поскрипывание уключен. Черныш, оставшийся ночевать у палатки, тоже насторожился и глухо рычал в темноту. Неужели эти, что живут за излучиной, отправились на свой промысел? Потом все стихло, и Смолин, угревшийся под толстым одеялом, заснул, даже во сне чувствуя, что погода резко ломается. Пропеллер, вырезанный им из липовой лутошки, лениво поворачивающийся на коньке палатки к редким порывам ветра, теперь гудел на всю мощь, и приятно было спать под это настойчивое гудение. Да, погода портилась. Кромку серых облаков, несущих с Атлантики холод и дожди, Смолин обогнал вчера по пути из Ленинграда под Вологдой. Значит, ненастье пришло и сюда. Треск чего-то ломающегося и крики, услышанные им явственно, заставили его вскочить. Нет, это ему не приснилось. Второпях никак не мог расстегнуть полы палатки. Вылез. Было темно, холодно. Кто-то мягко ткнулся ему в ноги. Это был Черныш, выбравшийся из-под настила, где ему для спанья была брошена старая фуфайка. «Ну, тоже услышал?» Смолин наклонился и потрогал Черныша. Сделал несколько шагов и угодил в воду. Река прибыла вдруг за несколько часов. Значит, дожди идут не только с запада, но и с севера. Они подняли уровень в верховьях, и река полнится. Уже затопило то место, где у него сооружен холодильник. Подбирается к поленнице. Если и дальше так пойдет, скоро всплыву. «Помогите!» Кто-то истошно звал из темноты. Несколько огоньков, зеленых и рубиновых, прикрепленных к крестовине мачты, удалялись вниз по течению. Кажется, баржа-самоходка. А-а-а! Понеслось с реки сразу несколько голосов. Быстро одевшись, Смолин столкнул лодку в реку. Надо было поставить мотор, да это долго, потеряешь драгоценные минуты. И он сел за весла, действуя в темноте наугад, машинально. Ночь плыла густая, без звезд. Ветер все усиливался, и первые капли дождя уже шлепали по воде. Эх, надо было вечером свернуть свое хозяйство и убраться по добру, по здорову, пожалел Смолин. Придется все делать под дождем, и палатка с рюкзаками намокнет. Дома сужить целая проблема. Но что же стряслось там, на реке? И с кем? Греб изо всех сил, выделяя из всех голосов один, истошный, хриплый, который был всех ближе. Огоньки на мачте крестовине, единственный ориентир в этой кромешной мгле, исчезали за излучиной. Помогите!» — вопил кто-то хрипло, из последних сил. Они же по течению кричали еще, но не звали на помощь, а подбадривали, и можно было даже разобрать. «Держись, Иван Лукич, держись!» Но крики были далеко, и Смолин, не меняя курса, все приближался к тому человеку, который, чувствовалось, уже отчаивался. Весло ударилось обо что-то твердое. Наклонился и нащупал в воде борт разбитой лодки, обрывок сети. В ней и запуталось весло. Все стало понятным. Браконьеры тянули Тоню, без огней, опасались рыбнадзора, видели, как Сергей Костромин снует в этих местах, увлеклись и не заметили баржу или буксир, которая надвинулась на сеть, подтянула ею к себе лодки
и потопило. «Эй, кто тут?» – закричал Смолин. А-а-а! Утопающий был совсем близко. Наверное, он держался за обломки. Еще грибок, еще. Человек захлебывался и булькал у самой лодки. Смолин протянул руку и ухватил телогрейку, набухшую от воды, рванул ее на себя. «Спасите!» – оглушительно заорал человек, вынурнувший на поверхность. «Не ори, спасен уже!» Но человек продолжал орать, будто помощь была еще далека. Он ухватился за весло, за лодку, грозя опрокинуть ее. «Да тише ты, вместе пойдем ко дну!» Человек продолжал паниковать, и Смолин легко стукнул его по темени. «Опомнись, спасен уже, спасен!» Обмякшего и притихшего втащил в лодку. «Кто еще был с тобой?» «Кто?» Мужчина не отзывался. «Ну, сколько вас было всего? Сколько?» Со стороны острова послышался дробный стукоток мотора, знакомый Смолину. Пучок света, такой неожиданный в этой темноте, заскользил по барашкам волн. Дождевые нити, косо натянутые над рекой, засверкали бусинками. «Сюда, сюда!» – позвал Смолин. Еще несколько минут, и к его лодке пришвартовался Сергей Костромин. «Ты, что ли?» – спросил он удивленно. «Как тут оказался? Что за крики?» «Рыбачки твои, которых выслеживаешь, угодили под судно. С научной целью которые? Сам опознавай». И Смолин указал на мужика, свернувшегося на дне лодки. «Одного я вытащил, а те еще там. Сколько вас всего было? Сколько?» Лохматая голова приподнялась, по птичьи округлившиеся глаза бессмысленно уставились на фонарь. «Корякин был тут. Корякин Василий Игнатьич!» – выдавил судорожно. «В одной лодке были». «Где в лодке? Где тут?» – спросил Сергей. «Тут. За весло, значит. Держался». Махнул в сторону рукой и вдруг сморщился лицом. Заплакал горько и обиженно, словно он не сам из-за своей дурости попал в эту беду, а кто-то другой сыграл над ним эту шутку. «Где тут? Где?» От него уже ничего нельзя было добиться. «Пересаживайся ко мне», — сказал Сергей Смолину. «Оставь его одного, никуда не денется». «Нет!» — истошно по бабье завопил мужик. «Сиди!» — прикрикнул Смолин. «Вот тебе весла и греби, если умеешь. Некогда нам с тобой возиться». Пересел к Сергею, и они, то и дело меняя направление движения лодки, стали осматривать все поблизости. Снизу опять донеслось: «Иван Лукич, держись, держись!» «Слышишь?» – насторожился Сергей. «Да, и давно. Но те, кажется, и сами выберутся. Надо искать этого, Корякина». Моторка набирала скорость и тут же круто разворачивалась. Смолин, взяв у Сергея фонарь, освещал поверхность реки. Еще какие-то обломки качались на волнах. И тут он увидел весло, белое, недавно выстроганное. А рядом с веслом темным пузырем вздувалась спина человека, медленно уходящего в глубину. «Здесь, здесь!» Смолин скинул с себя куртку и брюки. «С ума сошел!» – заорал на него Сергей. «И сам хочешь утонуть из-за этих ворюк?» Но Смолин уже прыгнул в воду. Нырял возле весла, погружаясь все глубже, и однажды, когда греб кверху, задел ступней обо что-то вскользь. Хватанул побольше воздуха полной грудью и снова пошел туда, где это произошло. По-лягушечьи широко двигал руками, ногами, чтобы обследовать как можно большую площадь, и ухватил тело человека, плывущего под водой безвольно, без каких-либо признаков сопротивления.
вытолкнул его на поверхность и закричал. Сергей тотчас же подрулил к нему, и они вдвоем втянули утопленника в моторку. «Готов! Нахлебался браконьерской ушицы!» – выругался Сергей. В его голосе даже сейчас, в эти тревожные минуты, звучала язвительность. «К берегу!» – скомандовал Смолин. Отнесенные во время поисков течением, они были теперь как раз напротив лагеря Бахтиных. Там тоже проснулись. Услышали, что на реке творится неладное, и Петя уже торопливо чиркал спичками, пробуя развести костер. «Туда, к ним! Возможно, нам еще удастся его спасти!» Моторка развернулась и стремительно понеслась на свет ярко вспыхнувшей бересты. Волны, поднятые ветром, переплескивались через борта. Дождь усиливался. «Поберегись!» Сергей, дав хороший разгон, убрал мотор всего в нескольких метрах от берега. Заскрежетав днищем о гальку, лодка выскочила на намытые пески. Понесли мужчину к костру. Навстречу им бежала Лена, Петя, Аня, одетые как попало. «Что такое? Что случилось?» – спрашивали они испуганно, наперебой. «Кто умеет откачивать?» – обратился к ним Смолин. Все трое промолчали, и каждый зябко поежился. «Никто? Петя, в таком случае садись с Сергеем в лодку и разыскивайте тех. Я займусь этим». Петя послушно занял место в лодке, и Сергей угнал ее в темноту. Утопленник лежал возле костра распластанно, громоздкий и неуклюжий. «Надо, кажется, — без уверенности заговорила Аня, — приподнять за ноги и выливать из него воду». «Нет, — перебила ее Лена, — в таких случаях человека перегибают через колено, и вода сама выливается». Не слушая их, Смолин разорвал рубашку на груди мужчины и приложил ухо к сердцу. Удары не прослушивались, наглотался изрядно. Повернув его голову на бок и чуть вниз, стал делать искусственное дыхание. Потянулись томительные минуты. Вода никак не шла из горла. И тогда Смолин крикнул: «Дайте булавку!» «Булавку зачем?» «Поменьше вопросов. Английскую булавку». «Так что ли она называется? Да поскорее! Неужели у вас ее нет?» «Есть, засуетилась Аня, отстегивая у себя что-то на груди. «И полотенце, обыкновенное полотенце». Лена сбегала к палаткам. Костер понемногу разгорелся, и женщины при его свете с нескрываемым ужасом и отвращением наблюдали за тем, что Смолин стал проделывать с мужчиной. Он разомкнул ему зубы, вытянув язык, толстый, с синими прожилками, проткнул его булавкой насквозь у самого основания и пристегнул к нему полотенце. Теперь горло будет открыто, и вода пойдет. Должна пойти. Такое Смолин видел однажды на Черноморском пляже, когда женщина-врач, маленькая и деятельная, взялась за спасение человека, тоже долго пробывшего в воде, и спасла. А все уже отчаялись и готовы были признать его мертвым. «Зачем вы это?» Лена отвернулась. «Сейчас узнаете, надо качать, снова качать». И Смолин разводил руки мужчины в стороны, периодически нажимая ему коленом на живот. «Массируйте сердце, да резче, резче, не бойтесь, не укусит». «Мы не боимся». Лена и Аня по очереди помогали ему. Белая пена наконец-то хлынула из горла, но мужчина все еще оставался бездыханным. «Водкой от него разит», — брезгливо поморщилась Аня. «Да уж, трезвые не пустились бы на такую авантюру. Ночь глаза выколи». Более получаса бились они. Устали, промокли. Уже не верилось, что им удастся оживить человека, но все еще продолжали откачивать. В палатке проснулся малыш. Обнаружив, что с ним рядом нет ни мамы, ни папы, испуганно заплакал, но на него не обращали внимания. «Кажется, сердце бьется, бьется!» Лена, растирающая рыхлую жирную грудь, задержала ладонь.
Я отчетливо слышу. Надо еще качать, еще, и не переставайте, пожалуйста, массировать. Вода пошла из горла обильнее, полотенце пришлось убрать. Мужчина рыгнул и выбросил из себя остатки полупереваренной пищи. Глухо застонал. Ожил! Лене вдруг сделалось нехорошо. Слабость в руках, слабость в ногах. «Уйди отсюда! Уйди!» Аня прогнала ее. Еще несколько минут у мужчины появились судорожные вздохи. Затем дыхание выровнялось. Смолин поднялся, в пояснице ныло, руки отламывались, будто один выгрузил вагон дров. С каким удовольствием он надавал бы сейчас затрещин этому дубине, даже не представляющему, какими усилиями удалось вернуть ему жизнь. «Скотина, свинья, сволочь!» — ругался Дмитрий всеми теми ругательствами, которые можно было произнести при женщинах. Аня подошла к нему и накинула на плечи плащ. Только теперь Смолин вспомнил, что он раздет, в одних трусах. Насобирал щепы и подбросил в костер. Удастся ли Сергею с Петей отыскать тех? И где сейчас тот, что остался в моей лодке? Надо было отправиться на поиск, но не было сил. Аня ушла к малышу и стала его утешать. Из темноты доносился ее мягкий, убаюкивающий голос. «Я здесь, маленький, с тобой. И папа сейчас придет. Ну, чего испугался? Чего?» Возле костра появилась Лена. Ее лицо было бледным. Стараясь не глядеть в сторону лежащего мужчины, спросила Смолина. «Сколько их всего было?» «4, кажется, 4, точно не знаю». «Значит, те еще там?» «Да». Они сели к огню и стали ждать.